В мире большой политики вновь зазвучали тревожные ноты, предвещающие новые витки напряженности. Недавнее заявление российского лидера, господина Путина, потрясло западное медиапространство, вызвав шквал комментариев и опасений. Многие уже окрестили его самым суровым за последние месяцы. Ситуация вокруг Украины, словно раскаленный металл, вновь накалилась до предела. Суть послания была ясна и недвусмысленна. Появление западных войск на украинской земле будет расцениваться Москвой как прямая угроза, и они станут законной военной целью. Это заявление эхом разнеслось по планете, достигнув европейских столиц и даже Белого дома, где оно вызвало нескрываемое беспокойство. На этом фоне мирный процесс и хрупкие попытки переговоров оказались фактически замороженными. Дипломатические круги с горечью признают полное отсутствие прогресса, а каждая последующая неделя лишь усугубляет отчуждение между противоборствующими сторонами, углубляя пропасть недоверия. В столь напряженной обстановке даже такой неординарный политик, как бывший президент Соединенных Штатов Дональд Трамп, оказался в весьма непривычной для себя роли. Он демонстрирует одновременно и гнев, и некоторую растерянность, но при этом его риторика все чаще звучит в унисон с Кремлем. Американские журналисты, пытаясь разгадать его мотивы, отмечают, что, по всей видимости, Трамп не желает портить отношения с Москвой. Его раздражение, судя по всему, направлено прежде всего на европейских лидеров. Он открыто обвиняет Брюссель в том, что именно европейские политики своими действиями загоняют переговорный процесс в безысходный тупик. Тем временем президент Украины Владимир Зеленский выступил с заявлением, которое вызвало широкий общественный резонанс. Он напрямую обратился к Москве, настоятельно требуя от Владимира Путина немедленного завершения военного конфликта. «Россия должна закончить эту войну», подчеркнул господин Зеленский, указав на то, что именно Российская Федерация ее начала и продолжает затягивать. Это эмоциональное обращение прозвучало на фоне новых волнений в Киеве. Знаменитая площадь Независимости вновь была заполнена людьми, вышедшими на улицы с требованиями досрочных выборов и кардинальных политических перемен. Украинские граждане открыто выражают свое недовольство правительством, и внутренняя ситуация в стране становится все более взрывоопасной, предвещая возможные потрясения. Пока Киев обращается к Кремлю, Польша переживает шок от серии нападений на украинских граждан в Варшаве. По свидетельствам очевидцев, единственным мотивом преступников была национальность жертв. Этот трагический случай мгновенно попал в заголовки европейской прессы, спровоцировав волну дискуссий о том, как меняется отношение к беженцам из Украины в странах Евросоюза. Финляндия, в свою очередь, приняла решение массово отказывать в убежище гражданам России. По данным местных властей, ошеломляющие 90% заявителей получили отрицательный ответ. Причем угроза депортации нависла даже над теми, кто в свое время публично выражал несогласие с действиями Кремля. Почему же власти Хельсинки пошли на столь радикальный шаг? Официальное объяснение звучит предельно сухо и лаконично. Интересы национальной безопасности. Однако многие эксперты полагают, что это является демонстрацией лояльности и приверженности союзникам по НАТО. На другом фланге, в Беларуси, власти неожиданно объявили о сотнях вакансий для рабочих из Пакистана. Это стало настоящим сюрпризом, ведь еще совсем недавно Минск активно ратовал за привлечение специалистов из постсоветских стран. Теперь же местные компании готовы платить весьма значительные суммы приезжим из Южной Азии, что вызывает вопросы о причинах столь резкой смены ориентиров. Экономисты предлагают свое объяснение этой ситуации. Внутренний рынок труда стремительно пустеет. Многие белорусы уезжают на заработки в Польшу или Россию, и правительству приходится экстренно искать новые резервы рабочей силы. Тем временем в Донецке разгорелся настоящий скандал,
который грозит обернуться серьезными последствиями. Граждан, осмелившихся пожаловаться президенту Путину на многолетние проблемы с водоснабжением, собираются вызвать на допрос. Местные активисты убеждены, что инициаторами этих действий стали региональные чиновники, которым крайне не понравилось, что жалобы достигли столь высокого уровня. Для жителей Донбасса это стало настоящим шоком. Они искренне надеялись на решение своих насущных проблем, а в итоге рискуют оказаться под давлением и преследованием. Не менее острым остается и вопрос энергетической безопасности. Премьер-министр Словакии Роберт Фицо сделал заявление о готовности его страны закупать нефть и газ у Украины, но категорически отказался от российского сырья. Причина такого решения очевидна – продолжающийся военный конфликт. Господин Зеленский, в свою очередь, добавил, что удары по российским объектам будут наноситься и впредь. Украина отвечает на атаки на наши энергетические объекты и будет продолжать это делать. Мы действительно хотим мира, но никто не собирается сидеть в темноте и терпеть, заявил он. Эти слова прозвучали как недвусмысленный сигнал не только Москве, но и союзникам, подчеркивая решимость Киева к ответным мерам и его нежелание отступать. Еще один неожиданный поворот связан с европейской интеграцией Украины. Господин Зеленский заявил, что даже Владимир Путин якобы не возражает против вступления Украины в Европейский Союз. Однако категорически против этого остается Венгрия. Министр иностранных дел Петер Сиярто ответил на это заявление весьма резко. В отличие от господина Зеленского, позиция Венгрии, по его словам, не диктуется из-за рубежа. Нас волнует только мнение венгерского народа. И народ ясно сказал, Украина в ЕС нам не нужна. Это разрушит наших фермеров, рынок труда и безопасность. Такое бескомпромиссное заявление из Будапешта стало прямым ответом на слова украинского президента и в очередной раз продемонстрировало отсутствие единогласия внутри Европейского Союза. Американская пресса активно обсуждает позицию Дональда Трампа, обвиняя его в нелогичности и лицемерии. Он требует, чтобы Европа противостояла Китаю из-за закупок российской нефти, но при этом сам не готов вводить санкции против Пекина. Более того, Соединенные Штаты продолжают торговые переговоры с Китаем. Несмотря на введенные ранее тарифы, эксперты считают, что Трамп не хочет предпринимать ничего, что может навредить его шансам заключить выгодную сделку. По данным источников в Вашингтоне, бывший президент прямо говорил своим советникам, что решительно настроен не разрушать отношения с Путиным. Но внимание мировых СМИ приковано не только к эксцентричному Трампу. Главная сенсация, затмившая все остальные события, это заявление Владимира Путина. Если на территории Украины появятся западные войска, особенно сейчас в условиях боевых действий, это будут законные цели для поражения, заявил российский лидер, подчеркнув всю серьезность своих намерений. Однако в его словах прозвучал и другой, более тонкий сигнал, который может указывать на скрытые возможности для деэскалации. Если удастся достичь договоренностей, ведущих к долгосрочному миру, то смысла в присутствии западных войск на Украине не будет, что оставляет небольшую, но заметную щель для дипломатии. Сегодняшняя обстановка красноречиво свидетельствует о том, что переговорный процесс достиг полного тупика, а взаимное доверие между сторонами фактически отсутствует. Каждая новая неделя приносит с собой череду тревожных событий. Массовые протесты на Киевском Майдане, ожесточенные столкновения в различных уголках Европы, а также резкие и бескомпромиссные заявления, озвученные лидерами мировых держав. Все эти факторы вместе создают весьма неопределенную картину, где будущее целого региона становится все менее предсказуемым. И пока высокопоставленные политики продолжают свои острые дискуссии,
Обычные граждане вынуждены существовать под неумолчный грохот артиллерии в условиях острого энергетического дефицита и постоянной гнетущей неопределенности. Влиятельное издание Washington Post посвятило обширную аналитическую статью недавнему громкому заявлению Владимира Путина. Журналисты этой газеты особо подчеркнули, что слова российского лидера прозвучали практически одновременно с нанесением удара ракетой «Искандер» по территории Черниговской области. Примечательно, что эта угроза была озвучена именно в тот момент, когда российская авиация осуществила мощную атаку на северные районы Украины 4 сентября. В результате этой атаки трагически погибли 2 сотрудника Датского совета по делам беженцев, чья деятельность была связана с работами по разминированию. Еще 8 человек получили ранения различной степени тяжести. Реакция официального Киева последовала незамедлительно. Владимир Зеленский обратился к международным партнерам с требованием ввести новые санкции против Российской Федерации, экономика которой и без того испытывает серьезное давление после более чем 3 лет полномасштабного военного конфликта. Однако Владимир Путин предпринял попытку отвести критику, используя свою привычную манеру общения. Он заявил, что не стоит слушать интернет-мнения, мол, кризис преувеличен, ситуация под контролем. Тем временем, внутри самой Украины вновь обострилась общественно-политическая обстановка. Майдан Незалежности в Киеве стал ареной для новых массовых протестов. Непосредственной причиной для волнений послужил законопроект под номером 3452, который предусматривает ужесточение мер наказания для военнослужащих за такие правонарушения, как неповиновение приказу и самовольное оставление части. Верховная Рада Украины уже успела одобрить данный документ в первом чтении, однако общественная реакция на него оказалась крайне бурной. На многолюдном митинге, состоявшемся в центре столицы, люди выдвигали требования о принятии закона о военном омбудсмене и установлении четких, фиксированных сроков службы для военнослужащих. Над площадью звучали громкие лозунги, выражающие несогласие с предлагаемыми мерами: репрессии, недисциплина, военные нерабы. Основное возмущение толпы вызывал тот факт, что новый законопроект фактически лишает суды возможности назначать условные сроки наказания. Теперь за неповиновение приказу военнослужащим может грозить реальное лишение свободы на срок от 5 до 10 лет, без права на какое-либо смягчение. По сути, данная система значительно ужесточает контроль и ответственность, закручивая гайки до упора. И вот здесь наблюдается совершенно неожиданный поворот событий. В то время как украинские парламентарии ведут жаркие споры о методах наказания своих военнослужащих, в Сербии тысячи граждан вышли на улицы по совершенно иной причине. Масштабные протестные акции против действующего правительства прошли в городе Нови Сад. Участники митингов требовали проведения досрочных выборов. Основные лозунги протестующих были адресованы президенту Александру Вучичу и его политической партии. Демонстранты настойчиво утверждают, что выборы должны быть проведены мирно и честно, чтобы исключить любую возможность фальсификации результатов. Однако в воздухе витает ощутимое сомнение относительно того, состоятся ли эти выборы вообще. Почему именно Нови Сад был выбран местом проведения этих митингов? Этот город не случайно стал центром протестов. Он по праву считается символом демократических движений последних лет в Сербии. И именно здесь власти получили мощный и недвусмысленный сигнал от народа. Граждане устали от пустых обещаний и требуют реальных перемен. Тем временем Литва, которая, казалось бы, оставалась в стороне от внутренних украинских политических дискуссий,
заявила о своей готовности действовать крайне жестко. Официальный Вильнюс открыто предупредил: любое вторжение вражеских беспилотных летательных аппаратов будет встречено немедленным включением сирен, рассылкой СМС-оповещений и приведением в полную боевую готовность систем противовоздушной обороны. В стране уже введены желтые и красные уровни опасности, что свидетельствует о серьезности намерений. Новый алгоритм действий уже официально утвержден. В случае, если Россия будет наносить удары по территории Украины, Литва автоматически повышает уровень своей боевой готовности, а военные и пограничные службы берут воздушное пространство страны под усиленный контроль. Министр внутренних дел Владислав Кондратович прямо заявил: если будет доказано, что дрон может нести взрывчатку, почти наверняка объявят красную тревогу. В такой ситуации жителям придется привыкать к новым реалиям. На их мобильные телефоны будут приходить экстренные сообщения, а на улицах городов включатся громкие сирены. Это решение не является спонтанным или необоснованным. В июле текущего года 2 российских беспилотника модели Гербер вторглись на территорию Литвы, вылетев с территории Беларуси. Один из них, как выяснилось, нес 2 килограмма взрывчатого вещества. Военные специалисты уверены, что курс этих аппаратов был сбит средствами радиоэлектронной борьбы именно тогда, когда они направлялись в сторону Украины. Пока Вильнюс активно отрабатывает и совершенствует свои оборонительные схемы, на дипломатическом фронте также наблюдается напряженная обстановка. Состоялись срочные переговоры между Владимиром Зеленским и премьер-министром Словакии Робертом Фицо. Встреча прошла в Ужгороде, что само по себе символично. Этот приграничный город словно стал точкой пересечения различных интересов. Фицо только что вернулся из Китая, где он имел возможность обсудить важные вопросы лично с Владимиром Путиным. И теперь он убежденно заявляет: Словакия стремится к миру и добрососедским отношениям с Украиной. Однако, как маленькая страна, не может играть решающую роль в будущих гарантиях безопасности Киева. Он особо подчеркнул: мы уважаем то, как страны защищают свои интересы, но должны уважать и чужие. В его словах отчетливо прозвучал намек на то, что Словакия не желает становиться пешкой в большой геополитической игре, где ключевые решения принимаются в Вашингтоне и Брюсселе. Любопытно отметить, что Роберт Фицо также упомянул в своих высказываниях нефтепровод «Дружба». По его словам, он обсуждал с Путиным вопросы, касающиеся возможных ударов по этой критически важной инфраструктуре. Кроме того, словацкий премьер признал, что Россия больше не в состоянии транспортировать энергоносители в Словакию, что уже спровоцировало ряд резких политических заявлений с обеих сторон. В текущем геополитическом ландшафте обнаруживается еще один весьма неожиданный поворот событий. Дональд Трамп, чьи выступления всегда отличались прямолинейностью и громкими заявлениями, внезапно передал Европейскому Союзу ведущую роль в поиске путей урегулирования украинского конфликта. Его слова прозвучали недвусмысленно. Именно Европейский Союз будет играть главную роль в поиске решения. По сути, бывший глава американского государства дал понять, что ответственность за разрешение этой ситуации ложится непосредственно на европейские страны. Таким образом, перед нами разворачивается многогранная картина, где каждый актор преследует свои цели. Российская Федерация продолжает наращивать давление, одновременно отвергая выдвигаемые против нее обвинения. Украина же вынуждена вести борьбу не только с внешним агрессором, но и с внутренними разногласиями, способными подорвать доверие к действующей власти. Европейский континент демонстрирует раскол между государствами, готовыми к жесткому ответу на угрозы, и теми, кто предпочитает придерживаться тонкого дипломатического баланса. А Соединенные Штаты в лице Дональда Трампа и вовсе предлагают отойти в
в сторону, наблюдая за происходящим. Вся эта совокупность факторов формирует реальность, где непредсказуемые события становятся скорее правилом, чем исключением. То в Киеве вспыхивают массовые протесты против нового репрессивного закона, то в Сербии звучат требования о проведении досрочных выборов, то Литва декларирует готовность к перехвату беспилотных аппаратов, то премьер-министр Словакии проводит переговоры с Владимиром Путиным о поставках нефти. И в завершение этой череды событий Трамп словно подводит черту, заявляя: «Пусть Европа сама разбирается». Вопрос, кто же в этой сложной международной партии сделает следующий решительный ход, остается без ответа. Европейские страны, как кажется, прилагают все усилия для того, чтобы продлить украинский конфликт, словно искусственно поддерживая огонь, который давно должен был угаснуть. Постоянные поставки вооружений, бесчисленные финансовые вливания, атмосфера санкционной истерии и активное пропагандистское противостояние России – все это давно стало привычными инструментами Европейского Союза, пропитанными русофобией. Перечень этих мер можно продолжать бесконечно, и пока что не видно, когда этот список подойдет к концу. Однако на этом фоне совершенно неожиданно прозвучала позиция американского лидера Дональда Трампа. Вопреки устоявшимся представлениям, он заявил, что Европа отнюдь не стремится к продолжению военных действий, а напротив, жаждет их урегулирования. При этом, по словам Трампа, именно европейские столицы должны принять на себя основную тяжесть ответственности за достижение прекращения огня и последующее обеспечение надежных гарантий безопасности. Президент Соединенных Штатов обратился к нации с экстренным заявлением, в котором подчеркнул растущую тревожность ситуации на украинском направлении. Его речь, касающаяся России и Украины, прозвучала всего через несколько часов после того, как были подписаны документы о символическом переименовании Пентагона в Министерство войны. Этот шаг, предпринятый американской администрацией, уже вызвал широкий и неоднозначный общественный резонанс. В своем выступлении Дональд Трамп откровенно признал, что процесс урегулирования украинского кризиса оказался несколько сложнее, чем предполагалось изначально. Тем не менее, он заверил, что его решимость покончить с этим затянувшимся противостоянием остается такой же твердой, как и полгода назад. Мы собираемся разрешить еще один конфликт. Он вышел немного труднее, чем я рассчитывал, но он будет урегулирован. В противном случае придется заплатить очень дорого, заявил глава Белого дома, не оставляя сомнений в серьезности своих намерений. Разумеется, традиционная для Трампа неопределенность формулировок предоставила обширное поле для самых разнообразных толкований. Что именно подразумевалось под угрозой «очень дорого заплатить»? Этот вопрос остается открытым. Некоторые аналитики склоняются к предположению о возможных серьезных экономических последствиях для союзников, тогда как другие намекают на вероятность новой эскалации конфликта. Но, как бы то ни было, подобный риторический прием в стиле Трампа неизменно работает. Он строит свои высказывания таким образом, чтобы сохранить за собой свободу для дальнейших маневров и одновременно предоставить аудитории богатую почву для активных дискуссий. Особый интерес вызвало заявление американского президента, сделанное им после напряженного телефонного разговора с лидерами так называемой «коалиции желающих в Европе». Трамп особо подчеркнул, что именно европейские страны должны взять на себя ведущую роль в предоставлении гарантий безопасности Украине. Соединенные Штаты, безусловно, не намерены полностью дистанцироваться от процесса, однако Вашингтон ожидает, что именно европейские столицы окажутся на переднем крае этого сложного пути. Но здесь возникает принципиальный вопрос. Действительно ли европейские государства способны действовать эффективно без полноценной опоры на Соединенные Штаты? Многие аналитики выражают серьезные сомнения в этом,
полагая, что вряд ли Германия, Франция или Польша осмелятся самостоятельно направить военные контингенты на территорию Украины, прекрасно осознавая все возможные последствия такого шага. И, возможно, кумысла, именно в этом кроется хитроумный расчет Дональда Трампа. Он фактически очень ловко переложил бремя ответственности на европейцев, облекая свою позицию в мягкие и дипломатичные формулировки, с которыми крайне сложно спорить даже самым убежденным глобалистам. Дональд Трамп мастерски заговорил на их языке осмотрительной хитрости и изысканных дипломатических реверансов. Не упустил он возможности напомнить, что именно благодаря его усилиям Соединенным Штатам удалось завершить 7 войн. По словам президента, украинский конфликт ожидает та же участь – мирное урегулирование и закрытие еще одной глубокой кровоточащей раны на современной карте мира. Любопытно, что в заключение своего выступления Дональд Трамп сделал ряд весьма громких заявлений относительно лидеров других государств. Он назвал президента Беларуси Александра Лукашенко уважаемым лидером, тем самым дав ясно понять, что в Вашингтоне никто не вынашивает планов по его свержению. Аналогичное заявление прозвучало и в адрес президента Венесуэлы Николаса Мадуро. Соединенные Штаты, по словам Трампа, не намерены организовывать новые перевороты в Каракасе. На этом фоне особенно неуместно и нелепо выглядели очередные заявления Владимира Зеленского. Президент Украины, как представляется, окончательно утратил чувство дипломатической умеренности и, возможно, опозорился перед мировым сообществом. Вновь прибегнув к откровенным оскорблениям в адрес России, он, кажется, удивил даже своих западных партнеров, которые хоть и привыкли к его эмоциональной риторике, но не ожидали столь явного и бесцеремонного хамства. В своем интервью, данном американскому телеканалу ABC News, украинский лидер Зеленский выразил свою решительную позицию, заявив, что не может отправиться в Москву, пока его страна ежедневно подвергается ракетным ударам. Он категорически отказался садиться за стол переговоров с тем, кого он назвал террористом. Таким образом, Зеленский отреагировал на ранее озвученное предложение Владимира Путина о встрече в российской столице. Подобная бескомпромиссная риторика, безусловно, не способствует процессам деэскалации текущего конфликта и поиску взаимоприемлемых компромиссных решений. В условиях, когда мир неуклонно движется к формированию многополярной системы международных отношений, позиция, занимаемая Киевом, представляется не просто дерзкой, но и откровенно недальновидной. В то время как ведущие мировые державы активно выстраивают новые механизмы сотрудничества и диалога в рамках таких влиятельных площадок, как Шанхайская организация сотрудничества, Восточный экономический форум и саммиты Большой Двадцатки, поведение Зеленского может свидетельствовать либо о глубоком политическом бессилии, либо о намеренном стремлении к провокации. Советник президента России и ответственный секретарь Оргкомитета Восточного экономического форума Антон Кобяков высказался по этому поводу с исключительной откровенностью. Он заявил, что вести диалог с тем, кого он назвал узурпатором власти на Украине, представляется невозможным. По его словам, западные страны прекрасно осведомлены о реальном положении дел, однако предпочитают сознательно закрывать на это глаза. В Соединенных Штатах, как он отметил, это также понимают, но их стратегические интересы, по всей видимости, находятся в совершенно иной плоскости. Кобяков также акцентировал внимание на том, что на фоне всех этих непростых событий отношения между Москвой и Вашингтоном неожиданным образом достигли нового витка взаимопонимания и сближения. Этот позитивный сдвиг, по его мнению, стал возможным благодаря целенаправленной работе и усилиям Владимира Путина и Дональда Трампа. Наши президенты достигли согласия по вопросам сближения позиций,
Это окажет благоприятное воздействие на отношения наших стран, подчеркнул советник. Он также отметил, что нынешний Восточный экономический форум проходит на фоне действительно важных событий, которые способны определить новое направление всей мировой политики. Под этими значимыми событиями Кобяков подразумевал встречу Владимира Путина и Дональда Трампа, которая состоялась 15 августа на военной базе в Анкоридже, штат Аляска. В ходе этой встречи два лидера договорились о дальнейшем сотрудничестве и фактическом улучшении двусторонних отношений. Таким образом, в международной политике наблюдается весьма неожиданный виток событий. В то время как Европа, кажется, продолжает затягивать конфликт, а Украина погружена в собственную бескомпромиссную риторику, именно Вашингтон и Москва приступают к поиску общих знаменателей. И если эта многообещающая тенденция сохранится, мир вполне может стать свидетелем наступления действительно нового этапа международных отношений, в котором украинский кризис постепенно утратит статус основного источника напряженности.